Посмотрим на особенности использования воздушных фильтров в гражданских автомобилях, в автомобилях большегрузных, двигающихся по дорогам общего пользования, тракторах, работающих в запыленных условиях в поле, или погрузчиках, работающих в карьерах. Ну, также есть там и грузовые, которые возят вскрышную руду или полезные ископаемые. Если посмотреть на гражданские автомобили, то в среднем срок службы двигателя при своевременной замене он равен сроку службы самого кузова, коробки передач, двигателя. В чем тут дело? Так как машины наши личные, они двигаются по дорогам общего пользования, то запыленность составляет в среднем около 30 мг, это 0,03 грамма на кубический метр. И так как гражданские автомобили это зачастую автомобили некоммерческого использования, то есть регламент выдержали, гарантию прошли, все хорошо. Проблем с этим ни я как владелец, ни мои знакомые, никто в основном не сталкивается. Только если какой-то прошел катастрофический прорыв гофры или не закрутили патрубок, такое случалось, тогда двигатель из-за пылевого износа выходит из строя. Если мы рассмотрим грузовые автомобили, которые двигаются по нашим трассам, то там пыли такое же количество, около 30 мг. Конечно, наши дороги они гораздо запыленные, чем в Европе, но по опросам конечных потребителей смотреть на фильтр, что с ним случилось, в течение регламента они даже не хотят, то есть потому что кабину нужно поднимать, очень трудный доступ, поэтому обычно идет от замены до замены. Это порядка 40 тысяч километров. Если мы возьмем запыленные условия в поле и на трассах общего пользования, возьмем данные с двигателя 6.9, это Cummins, который устанавливается на КАМАЗ, возьмем номинальные обороты 1500 оборотов в минуту, возьмем данные впуска, это 0,203 кубических метра в секунду, перемножим на работу двигателя, там получается 660 часов, возьмем секунды, получится около 489 тысяч кубических метров. Если взять условия влажные, условия тумана, тогда где пыли нет, может мороза, то 50% это составит от 14 килограмм 7 килограмм пыли, которая может попасть в двигатель и который призван защищать воздушный фильтр. Даже 300 грамм, это по данным фирмы Cummins, может вывести, то есть стакан пыли может вывести двигатель из строя. То есть сначала идут износ сидельных клапанов, то есть седел клапанов, поршней, цилиндров, изнашиваются кольца компрессионные, кольца маслосъемные, пыль проходит между стенками, налипая на них внутрь на поддон, и потом через масляный фильтр фильтруется, уходит обратно. Но у масляного фильтра тоже есть свой предел прочности. Он просто потом открывает байпасный клапан, и масло может загрязненное крутиться, если он забит пылью, масляный фильтр. Он может просто крутиться по двигателю, выводя его из строя. Если возьмем запыленные условия в карьерах, где постоянно дождевые установки стоят, пыль может достигать до 2000 мг, это 2 грамма на кубический метр. Около 60 раз больше получается. Поэтому именно фильтры, которые мы производим, они для тех клиентов, которым важен ресурс, которые могут до 2 раз в день его доставать, проверять, продувать. Обычно сигналом к контролю воздушного фильтра является лампочка, которая есть на многих тракторах, на комбайнах, на
большегрузных автомобилей, то есть это датчик засоренности. При превышении разницы давления в 200 паскалей, это всего 20 миллиметров водяного столба, то есть совсем чуть-чуть, то есть он практически не должен задерживать воздух для двигателя. Водитель идет, смотрит, что случилось, или оператор, или механик, и его продувает. То есть некоторые фильтры, ну, хочется еще отдельно сказать по поводу системы сертификации, которая есть в Российской Федерации. Данные фильтры, они являются добровольно сертифицированными, то есть на них гарантия не распространяется, она распространяется только на весь автомобиль в целом. К примеру, как АвтоВАЗ бы мог, ну, как дает гарантию на автомобиль в целом, на все узлы, на все болты, гайки, в том числе фильтры. Поэтому выбирает клиент, отдает свои предпочтения, исходя из компетенции производителей. Свои фильтры мы разрабатываем и снимаем показания самых топовых брендов, таких как Mannhumel, Fliedert, Donaldson. Вот, в своей лаборатории никаких секретов никто нам не рассказывает. Мы создаем прототип, отдаем его на испытание в те лаборатории ProMash-тест или на МИ. Потом мы отдаем их на тепловые испытания или на испытания в поле или в карьер клиенту, который, помня, как бренд работал, хорошо или плохо, сколько раз он его продавал, по каким циклам, через сколько времени, он нам дает обратную связь. То есть внутри пыли нет, дизель не перерасходуется, датчик не горит, все хорошо.